Подскажите, какие выбрать петли, чтобы они не скрипели? Оказывается, все просто. В каждой петли есть ось. Она является главным элементом и также является главным вредителем. Малейший перекос при установке петли или отсутствие ее смазки приводит к плачевным последствиям в виде скрипа. Если убрать из петли ось и поставить туда шар, то получится безосевая петля. Такие петли не скрипят и не требуют смазки, а также упрощают операцию по установке и обслуживанию входной двери. Кроме того, они могут выдерживать вес полотна от 450 кг. Безосевые петли монтируются в углу полотна, в результате чего сводятся к минимуму боковые нагрузки. Безосевые петли мы применяем в наших сериях Comfort, Master и Professional. Чтобы купить надежную дверь на долгие годы, нужно учесть много нюансов. Поэтому обращайтесь к профессионалам. До новых встреч!